Добрый день, друзья! Приветствую вас всех на своем канале У пошуках пригод Сегодня копаю в вот таком вот лесу чудесном Хорошая погода, ветерок, не очень жарко Поэтому решил выехать на коп Немного походить Тут был хутор ранний советский. Посмотрим, может удача нам улыбнется Будут хорошие находки как всегда копаю с ног 3 незаменимый мой помощник. Хороший прибор. Я им полностью доволен. Ну, а включился, потому что был глубокий сигнал. Копнул, смотрите. Как первый сигнал. Ильза. Нам попалась с вами. Находка. Вообще не фонтан, но тем не менее, я думаю, первый сигнал вам покажу. Будут хорошие сигналы, буду обязательно включаться, буду вам показывать. До скорой до скорых, надеюсь, включений. Друзья, ну прошло минут 5-7 с нашего включения. Так иду я по этой дороге. Там вот копнул гильзу еще одну. Тут был тоже сигнал, похожий на гильзу. Копнул. И смотрите, есть на сегодня первая монета. Попался нам советский пятачок. По-моему, 1954 года. Извиняюсь, мухи одолевают. Ну, находка так себе. Но лучше, конечно, чем гильзы, друзья. Копаем дальше. Надеюсь, находки еще будут. Друзья, вышел на такую полянку. Гильз, конечно, тут просто туча. Копнул, вот разрыл такую яму, копнул такой патрон. Кто тут из специалистов по войне на канале по-моему, с ППШ вот такая находка. Ну, я по войне копать не люблю, поэтому я ему зарою, оставлю ее здесь. А мы с вами будем искать что-то более интересное. Друзья, хожу, копаю. Тут вот пару бугорков. Были дома. Ну, мусорно, конечно, жесть. Шмурдяка куча. Хороших таких сигналов прям не было. И тут такой сигнал Чуть не оглох, я не знаю к какому разряду отнести эту находку, но решил ее вам все-таки показать. Смотрите, что попал возьму, какая-то табличка, индекс, заводской номер, грузоподъемность, 1900 какой-то год, такая табличка. Интересная находка, я наверное ее заберу, не знаю для чего, но как бы хай поваляется. Копаем дальше друзья. Друзья, так и кручусь, тут мусорно, конечно жесть. Но э, почувствовал я разницу между копом черноземью и в песке. В песке прибор сигналы ловит за очень большой глубины. И в этот в этот раз был неплохой сигнал. Смотрите, какой котлован вырыл. Вот такой вот котлованище. И выпала мне находка. Я сейчас вам ее покажу. Сам ну, нахожу я такое впервые. Смотрите. Вот такая вот какая-то штука. Я сейчас ее помою и вам ее покажу. Мне и самому интересно, что это такое. Сейчас, друзья, мою и включаюсь. Друзья, ну в общем в лесных условиях, как смог я ее немножко помыл. Но ясности это не внесло. Я вообще не знаю, что это. Придется, наверное, отложить это все определение до дома. Или, может, если вы знаете, пишите в комментариях, подсказывайте. Я все комментарии читаю и всем стараюсь ответить. Ну, вот да вот такая вот неизве... неизвестная находка. Вот такая вот. Копаем, друзья, дальше. Когда есть интрига, это уже хорошо. И не забываем зарывать ямы. Друзья, включился. Ходим дальше. Вот такая тут тропа звериная. Ну и сигнал довольно-таки неплохой. И все как по классике жанра. Попалась нам Диана. А, вот пуга, хуторщина трехдырная. Сигналы попадаются. И тоже хорошо. Может попадется что-то и более интересное. Копаем, друзья, дальше. Не унываем. Погода классная. Любимое дело. Что еще надо? Друзья, снова я включился. Так и хожу. Пришли мы с вами оттуда. Тут вот еще один бугорок. Домик стоял, смотрите. Старые груши. Решил я тут покрутиться, походить. Нашел пару пробок, жопу с батарейки тоже хорошо звенело, звенело. Ну и выходил довольно таки крутой сигнал. Это на сегодня лучше звучала только табличка. Вот слушайте. ВДИ 54-55. Давайте копнем вместе с вами. Посмотрим. Может что-то... Друзья, вы видели это? Смотрите. Смотрите, друзья. Смотрите, смотрите, смотрите. Вот это да. Блин, друзья. Это 50 копеек. Один полтинник. Молотобоец. 1924 год. Вот это находка, друзья. Вот вам и битые места. Все-таки не зря говорят, что свое ты найдешь обязательно. Блин, как круто выскочила она, вы видели? Вот эта монета, я думаю, это отличная находка на этом копе. Друзья, ну копаем дальше, сейчас тут покручусь. Может быть еще что-то попадется. Друзья, снова включился. Вот там где-то на полянке, вот там где солнце светит. Вот там нам с вами выпал полтинник молотобоец. Я тут так и дальше кручусь. Но там, на той, вокруг той полянки больше никаких находок не было. Начал потихоньку отходить. Вот был такой спорный сигнал, я копнул его. Смотрите, в этот раз нам с вами выпал крестик. Целенький, медный. Но тем не менее, находка есть, это приятно, друзья. Можете поставить лайк, поддержать это видео, поделиться с друзьями. Подпишитесь. Это очень мотивирует снимать для вас новые ролики, друзья. Ну а мы копаем дальше. И по первому хорошему сигналу обязательно буду включаться, вам показывать. Друзья, так и хожу. Вот такая вот тут вот... вот. Местность такой пейзаж красивый. Дубы, сосны, березы. Залез на сам бугор. Видно, дом стоял. Опять вырыл котлован. Но в этот раз тоже не зря. Смотрите, выпал нам с вами Билончик. 20 копеек ранние советы 1927 года. Сегодняшний коп мне нравится все больше и больше, друзья. Копаем дальше. Будут находки, обязательно включусь и вам покажу. Друзья, решил я прогуляться по дороге. Пришел я оттуда. Шел по этой стороне. Там покрутился на полянке. Возвращаюсь назад. Вот такой тут офигенный живописный пейзаж. Воздух. Это словами не передать. Ну не к тому я включился. Был глубокий сину сорян, уже заговариваюсь, жара. Был неглубокий сигнал, копнул, где-то вот выпал нам с вами вот такой сломанный крестик. Распятие сохранилось, жаль, вверх сломанный. Поискал я, ну больше ничего нету. Обидно, конечно, но тем не менее, все равно находка, друзья. Копаем дальше, будут сигналы, еще обязательно включусь, вам покажу. Друзья, иду потихоньку к машине. Пора уже собираться домой. Конечно, ходить тяжело, все позарастало с тех времен, когда тут стояли дома. Но тем не менее находки попадаются. Вот был довольно-таки классный сигнал и неглубокий. Смотрите, опять попался нам с вами белончик ранний советский. 15 копеек 1922 года. Ну, сохран, конечно, не очень, он то ли горевший, то ли не пойму я. Но тем не менее приятно. Это уже сегодня третья серебряная монета. Вернее, два билона и полтинник. Ну, полтинник это, конечно, вообще жир по нынешним временам. Копаем дальше, друзья. Если будут еще находки, конечно, включусь, покажу. Они будут. Встретимся тогда уже с вами на подведении итогов. Друзья, ну прошло минут 5-7. Пробираюсь через вот такие вот хащи буреломные. Идти, конечно, тяжело. Был хороший, но глубокий сигнал. Вот опять я разрыл вот такую яму. Где-то тут уже видел я. Была монета. Где-то, где-то видел. Где-то где-то видел, друзья. Сейчас найдем. Блин, где же она делась? Где-то... Где-то... А, вот, друзья, нащупал. Смотрите. Попалась нам с вами двушка 1924 года. Раннесоветская монета. Ну так, друзья. Довольно-таки результативный сегодня выходит коп. Потихоньку двигаюсь к машине. Будут сигналы, обязательно покажу. Друзья, снова включился. Иду к машине по, по вот такой вот дороге. Такие вот классные места кругом. Был тоже такой довольно-таки неплохой сигнал. И снова нам с вами выпала пуга. Такую мы сегодня уже находили, трехдырная. Не знаю, советы, немцы. Ну, такая вот находка. Потихоньку идем к машине, копаем, наслаждаемся природой. Обязательно находки будут, включусь, вам покажу. Друзья, ну, практически подошел я уже к машине. Больше сигналов хороших не было поэтому не включался вам, ничего не показывал. Сейчас находки разложил, хочу вам их еще раз все показать. Смотрите, вот копал в вот в таком вот красивенном месте. Такой вот замечательный лес, чистый воздух. Ну, ямки, конечно, встречаются от нерадивых комрадов, но ничего, дедушка Хабар их накажет по-своему. Вот они, наши сегодняшние находки. Все я их вам показывал, сделал сегодня мой коп вот этот полтинник 24 года, шикарная находка, пару билонов, двушка 24, пуговица интересная, вот эта вот вещь, не знаю, пока выйдет видео постараюсь все о ней узнать и видео вам приложить. А вы поддержите канал подпиской, лайком, поделитесь с друзьями, подпишитесь, большинство смотрят ролики без подписки. Подпишитесь, вам не тяжело, а мне очень приятно. Это мотивирует снимать для вас новые видео. Надеюсь, друзья, до скорых встреч. Где-то будем копать, буду обязательно вам показывать. А пока хочу пожелать вам хорошего дня, мирного неба и до следующих, друзья, встреч.